Вы знаете, что самое странное в уважении? Оно не приходит к тем, кто громче всех стучит кулаком по столу, не достается тем, кто выставляет себя выше других. И уж точно не следует за теми, кто кричит «Смотрите, какой я важный». Нет, настоящее уважение работает по другим законам, тихим, строгим и очень древним. И вот я вам скажу честно, как человек, который прожил достаточно, чтобы видеть и взлеты, и падения, и человеческую глупость, и человеческое величие. Люди уважают не того, кто требует уважения, а того, кто вызывает его своим состоянием, своей внутренней стойкостью, своей мудростью. Но вот что интересно. Подавляющее большинство людей даже не подозревают, как именно формируется это состояние, как оно ощущается, как его создают в себе те самые 1% людей, к которым все тянутся, даже если эти люди молчат. Я всегда улыбаюсь, когда слышу от молодых: «Ну что вы, сейчас другие времена, сейчас уважения не нужно. Главное — деньги, связи, сила». И я с улыбкой отвечаю: «Да? Тогда почему рядом с вами есть человек, с которым вы говорите чуть тише, чем с другими, к которому вы не позволяете себе грубить, которого слушаете, даже если он произносит самые обычные слова? Почему? Потому что уважение — это не пережиток прошлого. Это социальный закон, который никуда не исчезает. Он работает всегда. И сегодня я вам открою то, что редко произносят вслух, не потому что это секреты из каких-то древних трактатов, а потому что это опыт, который обычно собирается десятилетиями. Опыт, который я собрал в своей жизни, в переговорах, в бизнесе, в семье, в общине, в трудных разговорах, в кризисах, в моменты, когда нужно было быть сильным, и в моменты, когда нужно было оставаться человеком. Но прежде чем я начну перечислять секреты, я хочу, чтобы вы приготовились к одной мысли. Вы никогда не заставите людей уважать вас словами. Заставить их уважать можно только изменив себя. Но, и вот вам интрига, эти изменения гораздо проще, чем вам кажется. Я видел, как эти принципы поднимали человека, который всю жизнь ходил с опущенными плечами, и вдруг он начинал излучать другую энергию. Я видел, как они меняли отношение к подростку, которого никто не принимал всерьез, и вдруг взрослые начинали слушать его. Я видел, как эти правила превращали мягкого, нерешительного человека в того, кого называют стержнем в коллективе. Не ждите волшебных фраз. Не ждите манипуляций. Этого не будет. Все секреты удивительно просты, но они работают только если вы начинаете применять их ежедневно, как дыхание, как привычку, как часть своей природы. И вот чтобы вы почувствовали весь масштаб, я скажу вам фразу, которую услышал когда-то от одного старика. Он был мудрецом не потому, что его так называли, а потому что его слушали даже те, кто не хотел слушать никого. Он сказал: «Уважение — это тень. Если ты гонишься за ней, она уходит. Если ты идешь своим путем, она следует за тобой». С этого момента началась моя собственная работа над собой. И я хочу, чтобы сегодня началась ваша. Потому что в этом видео вы узнаете 5 психологических секретов, настоящих, проверенных, невыдуманных. Секретов, которые используют единицы, потому что большинству просто лень работать над собой, хотя труд здесь внутренний, не физический. И самое главное, каждый из этих секретов можно внедрить в свою жизнь уже сегодня. Не через год, не после долгих саморазмышлений, сегодня. Но прежде чем мы перейдем к ним, позвольте задать вам вопрос. И ответьте честно, хотя бы себе. Не вслух, не в комментариях. Просто себе. Вы хотите, чтобы вас уважали или чтобы вас боялись? Если вы выбрали второе, это видео не для вас. Страх — дешевый инструмент. Его используют те, кому нечего предложить. Но уважение — это капитал. Капитал, который не обесценивается ни при кризисах, ни при потерях, ни в сложные времена. Если вы выбрали уважение, тогда слушайте внимательно. Потому что дальше вы услышите не просто советы. Вы услышите то, что я передал бы своим детям и внукам. То, что я передам вам. Сейчас мы только начали. А вот во второй части я раскрою каждый из 5 секретов, которые радикально меняют отношения окружающих. И поверьте,
Когда вы услышите третий секрет, вы поймете, что к уважению ведет путь, о котором вам раньше никто не говорил. В жизни я заметил одну вещь. Людям кажется, будто уважение — это что-то случайное. Повезло, уважают. Не повезло, проходят мимо. Но это не так. Уважение возникает там, где человек следует определенным правилам. И я хочу раскрыть вам 5 психологических секретов, которые действительно меняют отношения окружающих. И не просто меняют, они делают вас тем человеком, рядом с которым люди автоматически держатся чуть прямее, говорят чуть честнее и слушают чуть внимательнее. Эти секреты я не вычитал из книг. Они пришли из встреч, из разговоров, из трудных ночей, из ситуаций, где все висело на волоске. Иногда из ошибок, иногда из побед. Но главное — из реальной жизни. Первый секрет — умение держать спокойствие. И не просто делать вид, будто вы спокойны, а быть таким внутри. Настоящее спокойствие — это не каменная холодность и не высокомерие. Это состояние, при котором вас невозможно выбить из равновесия ни чужой грубостью, ни внезапной проблемой, ни даже несправедливостью. Я часто видел, как люди теряли уважение окружающих в одну секунду, просто потому, что поддались эмоциям. Гнев, раздражение, обида — все это разрушает авторитет моментально. А человек, который остается ровным, уверенным, спокойным, всегда воспринимается как сильный. Я помню случай на одной встрече. Один молодой бизнесмен пытался показать свою значимость, повышал голос, вставал, размахивал руками. А напротив сидел мой старый знакомый, тихий, сдержанный человек. Он не сказал ни одного резкого слова, не повысил голос, не сорвался. И знаете что? В итоге, кому подошли за советом? К нему. Потому что спокойствие — это признак внутреннего контроля, а контроль всегда внушает уважение. Второй секрет — ясные личные границы. Уважать начинают того, кто умеет сказать «нет», когда нужно, и «да», когда это действительно совпадает с его ценностями. Границы — это не грубость, не эгоизм, не попытка поставить себя выше. Границы — это понимание того, что вам можно, а что нельзя, что вы примете, а что нет. Знаете, почему многие люди не вызывают уважения? Потому что они соглашаются на все. Они дают себя использовать, терпят неудобства, молчат, когда их задевают, а затем удивляются, почему их не воспринимают всерьез. Люди уважают тех, кто уважает себя. Я вспомню историю из своей молодости. Тогда один человек хотел, чтобы я сделал для него услугу, которая шла против моих принципов. И он давил, убеждал, намекал, что это всего лишь мелочь. Но я отказался. Я был молод, но знал одно: если я уступлю в малом, завтра придут за большим. И знаете, что удивительно? Этот человек позже признался: я тогда на тебя обиделся, но уважать стал именно после этого отказа. Вот оно, сила границ. Третий секрет — контроль над вниманием. Самые уважаемые люди — это те, чьи слова имеют вес. Но слова имеют вес только тогда, когда человек не разбрасывается ими. Внимание — это валюта. Если вы отдаете ее всем подряд, если вы суетитесь, хватаете все сразу, прыгаете между делами и людьми, вы теряете ценность. А если вы умеете выбирать, кому и чему уделять время, вы становитесь человеком редким. А редкость всегда вызывает уважение. Я всегда говорил: хочешь понять силу человека, посмотри, кому он уделяет внимание. Однажды ко мне подошел парень и сказал: я хочу, чтобы меня слушали, но меня постоянно перебивают. Я спросил: ты перебиваешь других? Он ответил: ну, иногда. Я сказал ему: друг мой, если ты хочешь, чтобы твое слово звучало громко, научись сначала слушать. Кто умеет слушать, тот управляет беседой. Через год я увидел, как он изменился. Он стал спокойнее, внимательнее, его уже не перебивали. Потому что уважение — это не о том, чтобы говорить. Это о том, чтобы быть тем, чьи слова ждут. Четвертый секрет — последовательность. Нельзя уважать человека, который сегодня один, а завтра другой. Сегодня обещает, завтра забывает. Сегодня говорит одно, завтра делает противоположное.
Последовательность — это фундамент доверия. Люди должны понимать, что от вас ожидать. Они должны знать. Если вы сказали «это так», если решили, вы выполните. Я встречал сотни людей, умных, талантливых, ярких, но не вызывающих уважения именно потому, что на них нельзя было положиться. А были другие, тихие, незаметные, но крепкие, как камень. И к ним шли за советом, к ним приходили в трудную минуту, потому что знали, этот человек не подведет. У меня в жизни было правило: если я обещал, даже если стало трудно, я делал. Однажды это спасло мне репутацию в ситуации, где многие бы оправдывались. А я сделал то, что сказал, и люди это запомнили. 5-й секрет — умение держать дистанцию. Это самый тонкий и самый сложный секрет. Люди уважают тех, кто доброжелателен, но не навязчив, теплый, но не липкий, открытый, но не слишком близкий. Дистанция — это пространство, которое создает вокруг вас ауру значимости. Она не про холодность. Она про то, что у каждого человека должна быть внутренняя территория, которую вы не отдаете полностью никому, даже самым близким. Это дает ощущение глубины, зрелости, силы. Я часто замечал, стоит человеку стать слишком доступным, и его ценность падает. А если он сохраняет расстояние, которое чувствуется, но не ранит, его воспринимают иначе. Более серьезно, более уважительно. Все эти секреты работают только тогда, когда становятся частью вашего характера. Нельзя применять их избирательно. Нельзя сегодня быть спокойным, а завтра взрываться. Нельзя иметь границы только с одними людьми и быть бесхребетным перед другими. Нельзя быть последовательным лишь в мелочах и забывать про важное. Нельзя держать дистанцию ради манипуляции. Это будет фальшиво. Эти принципы — не набор приемов, а стиль жизни. И если вы будете следовать им, люди начнут относиться к вам по-другому. Они будут искать вашего мнения. Они будут с уважением говорить о вас в вашем отсутствии. Они будут считать вас человеком, рядом с которым лучше собраться, чем расслабиться. Я видел, как эти правила превращали застенчивых людей в уверенных. Как они поднимали тех, кто считал себя слабым. Как освобождали тех, кто всю жизнь пытался угодить всем вокруг. Эти секреты не сделают вас жестким. Они сделают вас устойчивым. Они не сделают вас гордым. Они сделают вас достойным. И самое удивительное, никто не заметит, что вы что-то делаете. Они будут думать, что вы всегда были таким. И пусть думают. Теперь, когда вы знаете 5 психологических секретов, самое главное — понять, как применить их в реальной жизни. Потому что теория без практики остается просто красивыми словами. А уважение — это не слова, это поведение. Это ваш ежедневный стиль, то, что вы транслируете даже когда молчите. И я хочу показать вам, как каждый из этих принципов можно встроить в обычную жизнь, в работу, общение, семью, отношения, дружбу, даже в случайные разговоры. Все, о чем я расскажу дальше, проверено на практике, на людях разных возрастов и характеров. И самое удивительное — работает всегда. Начнем с первого секрета — спокойствие. Чтобы применять его, не нужно быть железным человеком или мастером медитации. Начните с простого. Каждый раз, когда чувствуете вспышку эмоций, задержите дыхание на 1 секунду и мысленно скажите себе «подожди». Эта секунда меняет все. Она ломает автоматическую реакцию. Она дает вам выбор. В реальной жизни это выглядит так. Вас задели словом. Вы хотите ответить резко. Сделайте паузу. Вас несправедливо обвинили, хочется сразу оправдываться. Пауза. На работе кто-то на повышенных тонах требует немедленно решить вопрос, и вы чувствуете давление. Опять пауза. Эта пауза становится вашим главным инструментом. Через нее приходит спокойствие. А вместе со спокойствием — уважение. Люди начинают видеть, что вами нельзя манипулировать эмоциями, нельзя вывести из равновесия, нельзя продавить. Это вызывает ощущение силы. Даже если внутри вы кипите, внешняя выдержка даст вам уважение, а со временем научит и внутреннему равновесию. Второй секрет — границы. Чтобы применять его, нужно понять одну простую истину. Никто не обязан угадывать, что вам неприятно или неприемлемо.
Вы должны обозначить это сами, но обозначить грамотно. Не криком, не ультиматумом, не оскорблениями, а спокойно, твердо и ясно. Например, если кто-то постоянно говорит с вами грубо, не нужно терпеть. Вы можете сказать: «Я готов обсуждать это, но только спокойно». Если человек перебивает, скажите: «Дай мне закончить мысль, потом выскажешься». Если вам навязывают лишнюю работу, скажите: «Я могу помочь, но только в пределах времени, которое у меня есть. Больше не возьму». Люди ожидают от вас мягкости. Дайте им уважение, но не позволяйте садиться вам на шею. Иногда достаточно одного раза, чтобы человек понял: перед ним не тот, кого стоит давить. Границы — это не отдаление, это самоуважение. И когда люди видят в вас самоуважение, они начинают уважать и вас. Третий секрет — управление вниманием. Чтобы применять его, нужно научиться контролировать, на что вы тратите свою энергию. Например, если вы сидите в компании людей, и все говорят одновременно, не пытайтесь перекричать их. Вместо этого молчите, слушайте, выбирайте момент, когда сказать. Контраст тишины делает ваше слово ярче. Если вы хотите, чтобы ваша речь воспринималась серьезно, не говорите много. Говорите точнее. Избегайте длинных объяснений, ненужных оправданий, лишних деталей. Люди уважают краткость, точность, аккуратность мысли. Еще один способ — не показывать, что вы слишком заинтересованы в чьем-то одобрении. Иногда достаточно чуть меньше стремиться понравиться, и вас начнут ценить больше. Я много раз наблюдал, как человек, который слишком старается быть хорошим, теряет уважение. А тот, кто держит спокойную дистанцию, имеет больший вес. Управляйте вниманием так. Выбирайте, кому отвечать сразу, а кому позже. Выбирайте, к кому подходить первым, а кого подождать. Выбирайте, на какие темы говорить, а какие оставить. Это не манипуляция, это уважение к себе и к своему времени. Четвертый секрет — последовательность. Применить его легко, но жить с ним сложно. Начните с маленького. Пообещали себе встать в 8 — встаньте. Пообещали дочитать книгу — дочитайте. Пообещали коллеге отправить документ — отправьте. Пусть даже вам придется пожертвовать комфортом. Поверьте, люди замечают. Они могут не сказать вам прямо, но они всегда отмечают. Этот человек делает то, что говорит. И именно это качество выделяет вас из толпы. Если вы хотите, чтобы вас уважали, перестаньте давать пустые обещания. Лучше скажите меньше, но выполните. Лучше откажитесь, чем потом подведите. Я видел, как люди теряли годы доверия из-за одного единственного невыполненного обещания. И видел, как уважение росло буквально из мелочей. Последовательность создает репутацию. А репутация — это то, что идет перед вами еще до того, как вы войдете в комнату. Пятый секрет — дистанция. Чтобы применять его, нужно понять разницу между доброжелательностью и доступностью. Вы можете быть теплым человеком, но все равно сохранять пространство вокруг себя. Например, не делитесь личными проблемами с каждым, кто спрашивает. Не рассказывайте все о себе. Не открывайте сердце слишком быстро. Люди могут быть добрыми, но не всегда надежными. И когда вы слишком все отдаете, вы теряете часть уважения. Также не стоит пытаться быть для всех своим. У важного человека всегда есть легкая загадка, граница невидимая. Это называется личная территория. Вы можете шутить, смеяться, участвовать в разговорах, но при этом сохранять ощущение внутреннего ядра, которое не размывается. Это и создает уважение. Люди чувствуют, перед ними человек глубокий, зрелый, самодостаточный. Такой человек никогда не бывает слишком. Он бывает ровно настолько близким, насколько считает нужным. Все эти принципы становятся по-настоящему рабочими, когда вы внедряете их в ежедневные мелочи. В том, как вы встречаете утро, в том, как отвечаете на сообщения, в том, как реагируете на критику, в том, как разговариваете с родными, даже в том, как стоите в очереди. Уважение начинается с привычек. Уважение начинается с мелких жестов. Уважение появляется там, где никто не видит, что вы над ним работаете. Потому что уважение — это не маска, не игра, не роль.
Это состояние, и чем чаще вы его тренируете, тем быстрее оно становится вашей природой. В реальной жизни вы можете начать уже сегодня. Скажите одно твердое «нет», где раньше вы бы промолчали. Сделайте одну паузу там, где раньше вы бы сорвались. Скажите одну честную, но короткую фразу там, где раньше объясняли слишком много. Завершите одно дело, которое обещали, и оставьте одну часть себя закрытой, где раньше бы открылись полностью. Все это маленькие шаги, но каждый из них двигает вас в сторону персонажа, которого уважают автоматически. Я не раз видел, как всего неделя таких маленьких действий делала человека другим. Он еще не становился мудрецом, не становился идеальным, но вокруг него менялось отношение. К нему начинали обращаться иначе. Его переставали перебивать. С ним говорили тише. Его слушали внимательнее. И он сам ощущал внутри больше спокойствия, ясности, силы. Потому что уважение — это не то, что вам кто-то дает. Это то, что вы излучаете. И люди просто отвечают на это. И вот мы подошли к завершению разговора, который, я надеюсь, станет для вас не просто источником информации, а поворотной точкой. Потому что уважение — это не то, чем можно обладать по праву рождения, не то, что можно купить, заработать хитростью или вырвать силой. Уважение — это отражение вашей внутренней структуры. Это то, что появляется как следствие вашего характера. И все те принципы, о которых мы говорили — спокойствие, границы, внимание, последовательность и дистанция — формируют именно эту структуру. Но важно понять одну вещь. Уважение приходит не сразу. Оно не падает на вас, как дождь. Оно растет, как дерево. Сначала незаметно. Сначала кажется, будто ничего не меняется. Но проходит время, и люди начинают смотреть на вас иначе. Начинают взвешивать слова. Начинают доверять. Начинают чувствовать, что перед ними человек, на которого можно опереться. Это не происходит мгновенно. Но оно того стоит. Потому что нет ничего устойчивее репутации, созданной собственными действиями. Я хочу, чтобы вы поняли, уважение — это не про то, чтобы понравиться, не про то, чтобы быть удобным, и тем более не про то, чтобы быть жестким и давящим. Уважение — это баланс силы и человечности. Когда вы достаточно устойчивы, чтобы не прогибаться, и достаточно мудры, чтобы не ломать других. Если вы найдете этот баланс, вас будут уважать автоматически. Даже те, кто вас не любит, будут относиться к вам серьезно. А те, кто любит, будут дорожить вами еще больше. Пусть эта мысль останется с вами. Люди уважают не ваших слов, а ваших принципов. Не ваших эмоций, а вашей выдержки. Не вашей громкости, а вашей глубины. И когда вы начинаете жить в соответствии с этими принципами, вы меняете атмосферу вокруг себя. Вы превращаетесь в точку стабильности. А в мире, где все спешат, нервничают, боятся, мечутся, стабильность становится редкостью, и за нее цепляются. Закройте глаза на минуту и представьте, как выглядели бы ваши отношения с людьми, если бы вы стали немного спокойнее, как бы изменились ваши разговоры, если бы вы научились ставить границы, как бы вырос ваш авторитет, если бы вы стали чуть более последовательным. Представьте, как вы идете по улице, и люди чувствуют в вас ту самую внутреннюю силу, ту самую уверенность, которую невозможно подделать. Это не магия. Это результат ежедневной работы. И эта работа в ваших руках. Пусть каждый следующий день станет маленьким шагом к тому, кем вы хотите быть. Не нужно ждать понедельника, нового месяца или нового года. Начните сегодня. Начните с одного действия, с одного решения, с одного принципа, с одной маленькой победы над собой. И вы увидите, уважение не задерживается у тех, кто просто требует. Уважение приходит к тем, кто становится лучше. И я хочу сказать вам напоследок, если вы досмотрели или дочитали эту историю до конца, значит, внутри вас уже есть тот самый стержень, который отличает сильного человека от слабого. Не каждый готов работать над собой, но тот, кто готов, получает в жизни куда больше, чем просто уважение. Он получает внутренний покой, уверенность, свободу от чужих мнений и независимость от внешней оценки. Это и есть настоящая сила. Вы можете изменить свою жизнь.
Не быстро, но точно. И если мои слова оказались вам полезными, если вы чувствуете, что то, о чем мы говорили, откликается, значит, вы на правильном пути. Я поделился с вами тем, что сам собирал долгие годы. И если вы хотите продолжать этот путь вместе со мной, чтобы дальше развивать характер, мудрость, силу и внутренний стержень, не забудьте подписаться на канал. Это важно не для цифр, а для того, чтобы вы не потеряли следующую первую мысль, которая может изменить вашу жизнь. Каждую неделю я буду делиться тем, что действительно работает, тем, что передают не в книгах, а в семьях, тем, что говорят не на лекциях, а шепотом, тому, кто готов услышать. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайк, делитесь этим видео с теми, кто сейчас нуждается в поддержке или в толчке. Возможно, именно вы станете человеком, который изменит чужую жизнь. А я желаю вам одного, чтобы уважение сопровождало вас так же естественно, как ваша тень, чтобы ваша сила была тихой, но заметной, чтобы ваша мудрость росла каждый день, и чтобы вы никогда не забывали, главный путь — это путь внутрь себя. Все остальное приложится.